Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі, і зараз будемо говорити про нагородження Ігоря Гордійчука орденом коаліції Стоп Фашизм у Росії за заслуги у боротьбі з фашизмом у Росії. Нашими спікерами є Герман Обухов, співзасновник і координатор коаліції Стоп фашизм у Росії та Ігор Гордійчук, герой України, генерал-майор Збройних сил України. Вітаємо! Ну, я мабуть, одразу зачитаю грамоту. Вот, которые мы вручим э, герою Украины. Здесь на двух языках, на английском и на э, украинском. Ну, я прочитаю, наверное, э, на, на русском э, начало. Значит, э, Международная Непунинская коалиция 100 фашизм в России нагорождается Игорь Гордич, Гордичук за заслуги. Я по-русски буду, хорошо за заслуги а, в а, сопротивлении против российской агрессии в Украине и за мужество, а, проявленное а, при а, обороне Савур Могилы в 2014 году, орденом коалиции заслуги в борьбе с фашизмом в России. Основатель-координатор коалиции Герман Абухов. Вот эту я вручаю

Ну, я дам слово очевидно нашему герою он что-то скажет о том о том что он пережил что что потом происходило но потом я тоже скажу несколько слов о том что мы делаем и что происходило Дуже дякую за награду. Дуже приємно, що ми не одні наш народ України, наша держава, що долучається все більше і більше міжнародної коаліції. Бачить, що це зло не тільки однієї країни, що якщо нам не об'єднатися і не спільними зусиллями не долати це зло, то біда може прийти перекинутися на будь-яку іншу країну. То ми дуже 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 позитивно відносимося до саме спільної міжнародної боротьби. До об'єднання спільних зусиль, я ще раз кажу, тому що ми е, бережемо кожну людину як свою рідну, свою особисту. От. І нам потрібна допомога і дипломатична, і політична, і військова, і інформаційна, і економічна, і фінансова спільними зусиллями. Ми е, цю святу справу по захисту нашої рідної. Народ Украины доведем до переможного конца, как обещали и клялись. Дуже дякую. Спасибо большое. И я коротко прокомментирую. Это, это не первая наша награда. Первую награду получил Герой Украины, майор ВСУ Андрей Гречанов, Наверное, слышали, да, тот, кто защищал Донецкий аэропорт, был, был командиром диверсионно разведной, по-моему, там отряда. А второе, это было в 2015 году. В прошлом году мы наградили а, национального героя а, и лидера крымско-татарского народа, тоже вы знаете, Мустафу Джемилева. Вот, поэтому а, вот как бы традиции мы продолжили. А, это, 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 в общем-то, ну награда подчеркивает, а, как бы действительно борьбу, борьбу. А, независимой Украины с агрессором, который пришел с, с Востока. Я напомню, что завтра, завтра 76-я годовщина начала Великой Отечественной войны. В этой войне Украина потеряла свыше 9 миллионов своих жителей, включая ну, и военных, детей, и женщин, всех. Это, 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 не учитывая тех, кто был угнан на, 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 Запад работать в немецких лагерях, там и в концлагере. В общем-то, более 10 миллионов в общем -то, потеряла да, Украина. А теперь она потеряла в результате российской агрессии уже больше 10 тысяч и военных, и, и детей, и женщин, и, и, и в общем-то, как мы считаем, наша антибудинская коалиция, что, что фашизм пришел в Россию. Вы понимаете, вот как, какие удивительные метаморфозы истории. То есть это, это, это не тот, конечно, фашизм, который был в Третьем Рейхе, но это неофашизм. И, и те признаки э, фашизма, которые, э, неонационализма, которые были в, в Третьем рейхе в Германии, они все сегодня присутствуют э, в России. Я неоднократно их перечислял. Они есть на нашем веб-сайте 100 это, это абсолютно очевидно. Те политиканы в России, которые говорят о том, что э, якобы в Украине есть какой-то фашизм, либо какой-то значит национализма но ну, это голословное утверждение которое не имеет под собой никакой почвы за три года что я а, вот наблюдаю и в процессе политическом вот в украине после майдана а, все что я увидел это здоровый национализм который цель которого защитить свою родину никакого отношения к неонационализму национализм фашизму это не имеет я выпучаюсь, я напомню, ну Черчилль же сказал так, что э, фашисты в будут называть себя антифашистами. Вот это, да, это да. четкие подтверждение того, что да. они называют нас фашистами. А нас на самом деле то фашисты, то они, как раз буддийский да. режим. Это и да. да, поэтому, поэтому, значит, привязываются иногда какие-то атрибутики, там, значит, иногда какие-то факельные шествия, либо кто-то со свастикой. Ну извините. Но, но, но ну, тогда, значит, надо и Соединенные Штаты назвать значит, фашистской страной, потому что там тоже не меньше, даже больше вот таких вот проявлений. Там я сам видел и 6, и все. Это, это полный, полный бред. Поэтому а каждое наше это награждение, оно подчеркивает, что вот вот посмотрите, значит, вдумайтесь, что что вот люди, которые защищают Украину, значит, это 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 настоящие герои, это это, это националисты, это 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 ну люди, которые не хотят видеть агрессора на своей земле и и в общем-то это совершенно нормально и это это было бы в любой стране и но то, что делает, да, и, так сказать, надо, надо вообще потерять всякую совесть, я и говорю о президенте Путине, чтобы заявлять, что мы бы выиграли Великую Отечественную войну без Украины. Но ну, это, это, это просто наглость, это, это, это цинизм вообще в высшей степени, потому что, ну, при тех потерях, которые Украина понесла тогда, это просто, ну, я не знаю, как это называть. Но этот человек, он, я не хочу даже говорить больше о нем, А... Бачите, вичаю, тут вся імперія зла ну, спадкувала радянську систему. Вона ж була побудована на брехні, на брехні і на, на, на крадіст. Кради і бреши. Тобто, скажімо, тут не щось такого, щось нового, що вони придумали. Єдине, що найгірше і найважче тут, що це, як ви кажете, в Штатах, в Америці, в будь-якій країні там є поодинокі випадки, є там і можуть бути там, фанатики якось, там рейха, фашизма це, але найважче, найгірше, коли це тероризм державний, коли держава. Вся державна машина на чолі з Путіном, очолі, коли держава не, не там терористу, там один, там десять, п'ятнадцять, коли держава терористо. це найважче, найгірше розуміти. Тому що наслідки тут дуже дуже важкі. Да, да, і об этом об ми этом говоримо. Стараємося говорити чаще. Ми будемо старатися провести... международную конференцию в Берлине или Брюсселе а, «Фашизм 21 века», где, где постараться а, и доказать, что, что сегодня неофашизм пришел в Россию. Этого никто не хочет замечать. Это глобальная опасность для мира, для всего, для Европы, для всего мира. Потому что Путінський режим ніс дійсно опасность всему миру. Вот вот эта агресія это не тільки в Україні, это, видим в Сирии, да так сказать, там бомбят. вообще-то женщины, діти погибают там там сотнями, значит, и как будто... Згустят. Ну так. Вони створюють багато таких очагів напряженості, щоб показати свою значимість реально, що з ними треба рахуватися, що вони основ... одні з основних. Що якби це, але всі ж розуміють, цивілізована спільнота розуміє, що це колос на глиняних ногах, Тож, точно так же, як і собок, розумієте, там щоки надувають, що ми. От все це, тобто, це свідчить найгірше, кажу, що. Цінність людського життя ноль. Розуміє? Тобто людина не хто саме. Це а ми з точністю до напаки, демократична країна, де людина понад усе, і людина обирає владу, людина обирає курс. Тобто стратегія наша 100% правильна, вона вірна. Єдине, да, це ж спротив російському режиму. Чому ми просимо допомоги, підтримки? Бо це це сьогодні наша справа. А завтра може бути справа і Прибалтики, і Польщі, і будь-яких інших країн. Давайте разом це все боротися. Ну, я, я, я знаю, что а, наш президент, я из Соединенных Штатов, подписал не так давно а, а, постановление о предоставлении а, финансовой помощи, 500 миллионов долларов. Это это первый транш, будет еще, значит, еще столько же. Я думаю, что эта помощь будет увеличена. Я надеюсь, что Соединенные Штаты дадут и летальное оружие скоро. Нам а... крайне необходимо высокотехнологичное, высокотехническое оружие. Это то, что мы говорим, там, это, скажем, ну, если... Відверто так говорити, то то, що ядерну зброю, яку ми тоді віддали внаслідок підписання Будапештського меморандуму, то воно було б дуже правильним. Бо скільки ракет ми віддали там більше, там чи півтори тисячі, чи близько двох тисяч, то як мінімум, це ми просимо стільки ж джевелінів там і все, що стосується високотехнічного, високотехнологічного, як то безпілотники, там дрони, там засоби зв'язку, космічна розвитка, це дуже, дуже було б нам дуже серйозна підтримка. Да, я думаю, что э, э, Сенат э, поддержит эту э, и, и закон, опять же, э, э, санкции против России и э, предоставление более широкой помощи Украине, потому что там не глупые, э, очень даже продвинутые умные политики, которые понимают опасности э, политики Путина. Э, собственно, которая, на одно спасти свои наворованное богатства, их даже не интересует свой собственный народ, в отличие, в отличие от Гитлера. Гитлер хоть дороги построил, да, так сказать, сделал хоть хоть поднял, а здесь все разруха полная и чтобы отвлечь свой народ от от проблемы внутри, вот вот эти конфликты в Украине, в Сирии. Просто без войны Россия сегодня жить не может. То есть мы пришли к этому. Ну, так, будь-який тоталитарный режим, он затримається на, на страсе, на залекаты людей. Ну, возьмите, ты КНДР, там, чи всі, там, Бреста, ці країни, вони ж просто, тобто, людина никто, людина ніщо. То есть, пригнобити людину все. И тоді ею дуже легко управлять. Это как стадо баранів, поганяй собі, то да, все это самое. Тому вони все роблять тільки, щоб захистити свою там верхушку, цей режим. Ну, але все равно, це, знову ж таки, повертаємося, як казав Черчилль, можна всех людей обманывать короткий термин, або невеличку кількість людей обманывать все життя, але не можно обманывать все життя всех людей. Да, абсолютно верно. И, ну, я не знаю, если будут какие-то вопросы, наверное, мы будем подводить итог. Собственно, мы сказали, ну, немало, да, значит, о том, что происходит, и надеемся, что... И не только, что надеемся, я убежден, что Украина победит абсолютно. да, Значит... 100% с гарантией. Да, да, да. Куда, Дуже, как, что мы втраты, ну, Да, да, и, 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 и надеемся, уже надеемся, что не будет уже больших жертв на, на Востоке и, и в Крыму, и, и Крым все равно вернется в Украину. Ну, конечно, однозначно, все должен быть комплексный, всеохопливающий подход, да, и, и, и после этого уже будем судить ту, ту, ту банду, которая сегодня в Кремле. Так что еще раз спасибо за участие. Спасибо за то, что приняли нашу награду. Возможно, следующий будет уже номинант сенатор Маккей, но это зависит от, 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 тех, от тех правил, как бы сказать, законов, которые действуют в Конгрессе. Мы пока еще не узнавали. Иногда это сложно, потому что это награда общественной организации, это не государственная награда, но тем не менее, мы показываем, что. Вот, вот все мы боремся против фашизма в России, и, и, и надо, надо эту заразу коричневую остановить всеми силами. Спасибо за за ваше участие. Спасибо. Дуже дякую, дякую за нагороду, дякую за запрошення. Всього найкращого. Колеги, чи є запитання?